Здравствуйте! Поздравляем с Новым годом! И сегодня у нас в эфире уважаемый гость. Мы сегодня будем обсуждать, где самая вкусная вода. Здравствуйте! Здравствуйте. По-вашему, где самая вкусная вода? Конечно, в Армении. У нас в Армении просто открываешь простой кран, вода течет. Второе место занимает в мире. А первое место где? А первый Сан-Франциско. Здравствуйте! И с вами был Валера Аган. Поздравляем всем с Новым годом! Подпишись на канал и ставь лайк.